Итак, вводное. Ford Escape 2002 года выпуска с пробегом 195 тысяч с лишним миль. V6 на автомате. Двигатель отлично заводится, отлично тянет. Топливо ест в паспортном режиме, так скажем. Все замечательно, все хорошо, кроме одного момента. Когда обороты двигателя доходят до порядка 3,5-4 тысяч оборотов под нагрузкой, происходит следующее. Я надеюсь, было слышно хорошо. То есть создается ощущение, что в двигателе создается какое-то некое избыточное давление, которое начинает стравливаться, при этом резко падает мощность, тяга и так далее. До этих оборотов все нормально, автомобиль едет отлично, никаких проблем с тягой или нет, но стоит резко нажать на газ, как начинается вот такая вот штука. Я надеюсь, что слышно это на камере. Далее никаких проблем. Ровная работа, никакой тряски, ничего такого. Еще, как я понимаю, моменты вот такого вот заикания двигателя резко возрастает расход масла. Видно, оно то ли выдавливается, то ли подгорает, непонятно. Вот такая непонятка.